Братья и сестры, дорогие церкви, мир вам! С миром! всех, Я прошу прощения, я не смогу говорить на украинском языке, так как я и на русском говорю, но все-таки лучше на русском. Если я буду говорить на молдавском, вы не поймете. Мне легче на молдавском, но вы не поймете. Немножко хочу сказать, друзья мои, мы с Виктором, вы же знаете, мы два брата близы, последние в семье, У матери было семь сыновей, не было. И мы остались последними. И знаете, пришло время, мы закончили школу и спрашиваем маму, мама, скажите, какую профессию нам избрать? Я почему говорю, потому что дети, что вы были внимательны, что значит иметь благословение отца и матери, что значит исполнять этот пятый запрет, почитать отца и матери. Мама говорила, вы Варить кушать умеете, вы красить стены умеете, вы стирать умеете. Вам одно но вам не остается шить, чтобы портным быть. И я с Виктором на два года пошли учиться на массе порзного, верхнего, мужского, женского, детского одежды. И это пригодилось в нашу жизнь. Это пригодилось в нашу жизнь. знаете, когда мы учились бельцы, с молдавских слов пошли туда, там все на русском, все на русском, что-то понимаем, что-то не понимаем, все пишем, даже не знаем, что, что, что мы пишем, но как диктует, так и мы пишем. Но был такой случай, когда мы ехали в училище, мы сели в четвертом автобусе, и один подошел ко мне и спрашивал, «Звитки?» Я говорю, «Он Витя, а я Боря». Вы знаете, они все начали смеяться, я думаю, я же правду говорю, за что они там смеются? Я же правду говорю. Он же не спросил Бориса, а с Витки? Значит, Витя, вот вам Витя, я Боря. И для этого, когда начали смеяться, задумались, и надо узнать, что они говорят, хоть на русском, хоть на украинском, надо как-то узнать. То пришлось, Бог дал мне украинскую женку, знаете, да, но я так, так чисто по украински говорю. Понимаю все равно, говорит, это, я бы прошу прощения Друзья мои, мы по милости Господней, живем и движемся. Потому что все власть дана Богу. И Бог управляет всеми нами. Для этого мы без Него ничего не можем делать. Об этом Христос сказал. Но главное, что мы должны исполнять все заповеди Божьи. Вы знаете, это первый заповедь возле Господа Бога своего всем сердцем, всей душой, всей крепостью Твоей. И ближним как самого себя. Это заповедь действует сегодня в нашей жизни. И она должна действовать у каждого христианина. Возлюбить Господа. Мы обязаны возлюбить нашего Творца. Мы обязаны возлюбить Его, друзья мои, исполнять волю, Его волю, Его слово, его повеление. Обратите внимание, когда Господь избрал Израиль, когда нашел Моисея, иди избавь Мой народ. Я услышал вопли народа Моего, иди избавь. И в то время, когда Господь выбил израильский народ. Они видели силу Божию. Они видели те, те силы, которые Господь проявил над египтянами. Но над ними оно не касалось на израильтян. Потому что была милость Божья над ними. Они все это видели в мощную руку Божию. И когда Господь выбил, в горе сина, Моисей идет и говорит с Богом. Обратите внимание, в это время Господь дает заповеди Божьи дает, как народ должен поступать, живя на этой земле, по повелению Божьему. Исход 20 глава. И изрек Бог к Моисею все слова сей, говоря, «Я Господь Бог твой, который вывел тебя из земли египетской, из дома распа, Да не будет у тебя других богов пред лицем Моим. Не делай себе кумиры никакого изображения того, что на небе вверху, что на небе вверху и что на земле внизу и что в воде ниже земли, не поклоняйся им и не служи им. Ибо я, Господь, Бог твой, Бог ревнитель, наказывающий детей за вину отцов до третьего и четвертого рода, ненавидящих меня, и творящий милость до тысячи родов, любящих меня и соблюдающих заповеди мои. В это время Господь дает Моисею вот эти заповеди. Что же делает израильский народ, который видел силу Божию? Как поступает израильский народ, который видел мышцу Божью? Вы знаете, они приходят к корову и говорят, сделай нам Бог. Ибо мы не знаем, что с моей силой. Сделай нам Бог. Вы знаете, я слышал много проповедей, много толкований, что Ром подумал, что они не захотят дать золото. Для этого он и предложил его. И Соберите все ваши золото, дайте мне. Я вам сделаю Бога. Многие говорят, что Арон не подумал, что они это, на это готовы дать из золота. Сель все золотые отдать, лишь бы, чтобы им сделать Бога. Мы не находим о том, что Бог прогневался на Арона, что он так сделал. А у Арона не было другого выхода. Но он первый подумал, что они не захотят дать это золото, и они успокоятся. Но они дали сделали это золотого тельца начали поклоняться начали пронесить жертвы. и в это время друзья мои, прочитайте до, 4, до 34 главы, вы нигде не найдете, чтобы Бог говорил, иди Моисей, его народ твой всегда Он говорит, народ мой народ мой но от 34 главы вы услышите иди мой его народ твой, который ты выбил из рабства Египта, почему так? Почему так? Потому что избрали другого Бога. Не возлюбили Бога живого. Не возлюбили Творца, который действительно спас их от рабства. Действительно, который выбили их, друзья мои. И 40 лет провел про пустыне. Там написано, что их не одежда не обошивалась. Их не обувь не стиралась, потому что Бог был с ними. Бог сопровождал их. И они это видели, стол огненный и, и облачный. Они это все видели, они видели эту мышцу Божию. Но почему-то они обратились от Бога живого. Друзья мои, может быть, сегодня мы тоже же самое поступаем. Может быть, мы сегодня то же самое делаем, друзья, находим какого-то кумира, поклоняемся, отдаем время для этого кумира. А вот о Боге мы забыли, о Творце мы забыли, что Ему должны мы служить, что Его мы должны любить всем сердцем что мы должны его, и соблюдать его постановление, а мы об этом забываем. Вы знаете, когда книжники Моисея подошли к Иисусу, и там написано не для того, чтобы узнать, это истина, для того, чтобы искушать его. А, ты называешь Сына Божия, ну скажи, какая наибольшая заповедь? Вы знаете, Христос сказал эту заповедь. Возлюби Господа Бога Твоим, всем сердцем Твоим, всем помышлением, всем силой Твоей и ближнюю, как самого себя. Правильно ты сказал, учитель. Вот это есть она большая заповедь. Для эта заповедь сегодня остается нас всеми, друзья мои. Для этого мы, как христиане, обязаны возлюбить Господа всем нашим сердцем. Обязаны исполнять все Его постановления, обязаны исполнять все Его заповеди, друзья мои. Это повеление Господне. Я сейчас хочу говорить о пятой заповеди, которая сегодня есть нарушение в этой пятой заповеди. Вы знаете, какая это пятая заповедь? Дети, вы знаете, какая это пятая заповедь? Помните, пятый заповедь прочитай отца и мать твою. Это пятый заповедь в законе Божьем. От а десяти заповедей это средняя заповедь, пятый заповедь. Почитай отца твою, мать твою, э, чтобы тебе было хорошо и чтобы продлились дни твои на земле, которые Господь Бог дает тебе. Это 12 стих из 20 главы исход. Обратите внимание, почитай отца твою и мать твою чтобы тебе было хорошо. Вы знаете, друзья, к сожалению, вам хочу сказать, многие услышали от детей. Может, это вину. Но это действительно какая-то вина есть отца и матери, потому что упустили время на своих детей. И сегодня такие странные слова говорили своим родителям, что, друзья, я думаю. Будет ли это благословение этим детям, которые так стоят на своих родителей? Я свидетель, когда дочь говорил своему папе, если бы ты бы ударился в какое-то дерево и погиб, я бы был, был самое счастливым. Обратите внимание, страшные слова. Не дает отчет, о чем говорить. Не дает отчет. Забывать вот эту заповедь. Почитай отца и мать. Если мы читаем во втором Законе, 5 глава 16, стих, там написано, почитай отца и мать, как повелел тебе Господь, Бог твой, чтобы тебе было хорошо. Это уже повеление Божье. Это уже повеление Божье, почитай отца и мать. А делаем мы это в нашей жизни? Скажите, пожалуйста, дети. О, если бы вы знали, какое благословение отца действует в нашей жизни. Если бы это вы знали, но я вижу, что этого вы не знаете. Почему ты нет почтения к отца и мать? Что это мы много раз мы огорчаем, отца и мать. Не даем слово о том, что нарушаем эту заповедь, которая имеет силу сегодня над вами дети и над вашими детьми. Видите, здесь написано, вот тысячи летов, Господь проявляет свою милость тем, которые действительно исполняют волю Божью, И мы это не даем значения, друзья мои. Вы знаете, одна мать жалуется мне. И знаете, брат Борис, я не знаю, что с моими детьми, но они такие, не хотят послушно мне, не это самое. Я первый вопрос говорит, скажу, подождите, скажите, как вы с Машей, матерью или с отцами поступали? Я еще хуже было? Ну, а что тогда удивляешься? Что тогда удивляешься? Оно, Слово Божие, оно исполняется. Слово Божие, оно исполняется. Друзья мои, обратите внимание, как строго было в то время при Израиле. Это тоже заповедь Божий данная для Израиля. Как, так строго было, если кто-то огочил своего отца. Давайте посмотрим, что написано. Я бы хотел эти слова говорить, но дети, я хочу, чтобы вы послушались. Это очень важно в нашей жизни, чтобы вы исполняли эту пятую заповедь. Почитать отца и мать. Обратите внимание, 21 исход, 16 стих, кто удалит кто отца своего или мать свою, того должен предать смерть. И это исполнялось в Израиле. Это был закон для Израиля. Это закон действий у нас, друзья Хотя мы таких детям не предаем их смерти, но Бог, Бог, который это видит, Он будет судиться. Он будет судиться правильно. 17 стих. Кто заслужит отца свою или, или свою мать, того должен предать смерть. А Обратите внимание, как строго было. А как мы сегодня поступаем? С нашим отцом и с нашей матерью. Как мы сегодня поступаем? Друзья мои, вы можете сказать, да это было в Ветхом Завете, это было при Израиле давайте посмотрим, что в Новом Завете сказано. Давайте рассудим и в Новом Завете. Об этом тоже есть, друзья мои. Об этом тоже есть. Об этом и говорится, об этом и, и мы проповедуем, об этом мы и когда делаем молитвы надумаем. Мы имеем такой возможность об этом говорить, об очтении отца и матери. И также говорить об обязанности отца и матери. К своим детям. И это есть, друзья мои. Братить стих. Дети. Повинуйтесь своим родителям, Господи, ибо всего требует справедливость. Почитай отца твою мать, это первый заповедь с обетования. Да будет тебе благо и будешь долго летим на земле. Вы уже сейчас не можете сказать, это было в Ветхом Завете. В Новом та же самая, это остается в силе. Об этом Христос проповедовал, об этом Христос говорил. Это заповедь остается в силе. Почитать отца и мать. Это заповедь остается сильным. Давайте посмотрим колоссям. Третья глава, 20 стих. Дети, будьте послушны родителям вашим во всем, ибо это благоугодно Господу. Обратите внимание, друзья мои. Обратите внимание, как это благо, когда родители наставляют своих детей в духе Ваги Случая. И как разно родителям, когда дети в своих родителей. Знаете, сегодня очень многие дети выше из повиновения родителей. Не хотят быть послушными родителям. Что хотят, то и делают. Родители им говорят, что хотят, то и делать. Родители хотят спасить, никакой то проблемы. Они не хотят этого внимать. Скажите пожалуйста, я им нашу много говорю. Скажите пожалуйста, если вы обманываете свою мать и отец, есть у вас это Пятая заповедь или нет? Я хочу сказать, что нет. Если вы их обманываете, это вы не почитайте ваших хотите. Но чтобы вы знали, что вы не их обманываете, сами себя обманываете. И убегайте от этого благословения Божьего. Прочитайте, как Исаак просил у своего отца благословения. Горьким воплем просил. Но уже у тебя есть только у тебя одно благословение? Благослови меня. Сегодня мы не ценим благословение отца и матери. Мы сегодня не хотим брать от них это благословение. Почему? А благословение Царь и мать, это иметь силу перед Богом и перед вами. И над вами. Это установил Господь. Это мы должны послушать к этому быть. Почитать Отца и Матери. Я хочу прочитать книги Сирахова. Это очень прекрасное место, друзья мои, для всех нас. У нас детей, которые еще имеют отцов и матерей. Это очень важно. Это запад остается в себе, друзья. Чтобы тебе было благо. Чтобы тебе было хорошо, чтобы тебе долго было на Земле. Вы знаете одного где-то 104 года. А, а, ну один, муж, можно сказать. А Подошли корреспонденты и дают ему вопрос: какой ваш секрет, что у вас так много? И он еще 104 года, и он еще в таком силе. Какой ваш секрет? Вы знаете, он сказал секрет в том, что я исполню волю Божию, она отца и мать. И понравилось это. Они не могли корреспонденти об этом это писать так. Я исполню волю Божию, прочитал Отца и Мать. Для этого я так живу. И это остается в силе, друзья. Да будешь долго лететь на земле. В Сираха 3 глава. Дети, послушайте меня, отца, и поступайте так, чтобы вам спастись. Ибо Господь возвысил отца над детьми и утвердил суд матери над сыновьями. Почитающий отца очистится от грехов и уважающий мать свою, как приобретающий сокровища. Почитающий отца будет иметь радость от детей своих и в день молитвы своей будет услышан. Уважающий отца будет долго день сбывать, И послушный Господу успокоит мать свою. Боящийся Господа почтит отца, и как владыкам послужим родившим его. Делом и словом за вот твою мать, чтобы пришло на тебя благословение одних. Я хочу здесь остановиться. Делом и словом. Вы знаете, мы были неверующие. Мы в 70-м году в седьмом покаялись 15 лет имели. А когда мы были маленькие, может 8, 9, 10 лет, мы шли в поселение, смотрим, идет доктор. Отец с нами рядом. Как только приближается только отец снимаешь шляпу, то храняется ему. У нас удивило, что он так снимает шляпу. отец, а что ты так делаешь? Он говорит, это доктор. Он лечит людей, ему надо дать уважение. Учитель приходит, тоже так сам отец делает. А это, а это же не доктор, он учитель, он очень учит, доброго. Им тоже надо дать уважение знаете, нас отец и мать научил. Когда сядешь в автобусе, увидишь, старушка сидит, и держится за перила, на скамейку кусей и меса, И тебе Бог за это благословит. Не веришь и верит? Отец так научил нас и мать. Сегодня, к сожалению, может старушка еле-еле сидит, он уже здесь даже не будет обращать внимания. Где почтение? А это нужно делать. Так старшим нужно иметь почтение. И это обратите внимание, делом и словом почитать царь мать. Иногда мама говорит, делай, пожалуйста, дочка, вот то. Хорошо, хорошо, сделаю. И не сделал. Скажите, будет мама в этом благоприятно, как что моя дочь, ну такая вот послушная. Она сказала хорошо, но не сделала. Все равно мама надо было стать, ну, посыть, пос помыть посуду, или поместить, или что-то другое. Когда сам ее должен знать, помочь маме, увидев там посуду, не жди, что мама тебе сказала. Надо, надо уважать маму. Я, я, я помогу. Моей внучке Юлечка, значит, у Светы и Димы. То она только как светом поставила тарелку, она сразу схватает и на убывание. Может там и второе сыпать. Нет, она сразу хватает на на убывание уже там. Умеет. Дает. Дает детям работать. Вот это действительно так видно ее, ее и это, друзья мои, это очень важно дело и слово. Мама, я это сделаю, не надо, ты отдыхай, я это сделаю. Вы знаете, я сейчас немножко беру внимание. Я как сказал, у мамы не было никаких дочерей. Вот она 12 лет, мы помню, она больная была. Она всегда каждую осень, каждую весной, она в больнице должна была проходить какой-то курс лечения. И вот она говорила, Боря, Витя, мы сейчас будем варить борщ. Берет стул, садится, значит, берем еще вот, моем его, все моем. Вот так она научила нас все варить. Она говорила, что нужно делать. Значит, наливайте там три кружки воды, кружка была по полиции, три кружки воды. Почистите там семь картошек, отрежьте их туда, ставьте их туда. Вот так вот мы научились варить все. Она не была немощна, не, не было, не была как стоять на ногах. Мы но это все делали. Во-первых, это нам нравилось. Знаете почему? Потому что мы их угадаем маме. Мама, мама, радостная, что мы это делаем. И во-вторых, для нас пользы. Мы уже знаем. Нету, когда жена в роддоме, теща, а мама, иди там, я, я голодный, иди завари, мне кушать. Я сам могу не кушать. Для этого, друзья мои, это очень хорошо, когда мы с малых лет. Вы знаете, как много я вам скажу так честно, как нас учителя, как много приходит и говорят нам, поговорите с родителями, чтобы научились своих дочерей варить кушать. И там что они выходят замуж и не умеют варить кушать. Они все купляют с магазина, даже что-то варить кушать они не умеют. Это, и это обязанность матери. Научите. Научите. А дети, вы это с радостью должны делать, потому что это вам в жизни пригодится. Так да делай мне слово, почтай отца твоей мать, чтобы пришел на, на тебя благословение Духа. Ибо благословение Отца утверждает домы да детей, а клятва матери разрушает гласновать. Не ищи славу без чести Отца Твоего, ибо не слава Тебе без чести Отца, слава человеку от а чести Отца Его. Ибо... И позор детям, матью без славы, Сын. Прими Отца Твоего в старости и не огорчай Его в жизни Его хотя бы он не раскудел разумом и менее и не пренебреганием при полноте силы Твоей. Ибо милосердие к Отцу не забыто, несмотря на грехи Твои. Благосостояние Твое умножится. В день скорби Твоей вспоминятся о Тебе, как лед от теплоты разрешаться грехи Твои. Оставляешь Отца то же, что Богоходик, и проклят от Господа раздражающий мать свое. Вы знаете, друзья мои, еще одно положение, которое есть здесь в Америке. Почему-то многие семьи, как исполняется 8, 18 лет, все хотят отдельно жить. Тогда, когда нужна помощь матери, когда нужна помощь отца, нет, они хотят отдельно жить. Берут где-то апартмент, отдельно хотят жить. Друзья, я вам хочу сказать, что это нарушение Слова Божьего. Если это кто-то делает ради, ради как оно это, Барбара или как это сам, вы грех делаете. Вы нарушаете волю Божию, не делайте этого. Не делайте этого. Дети должны быть с вами. Дети должны вам помогать. это дети, не делайте этого, не оставляйте ваших родителей. Имейте право только тогда оставлять, когда вы вышли замуж или женились, уже составляйте другую семью и кто? это почтение остается. Многие, многие, к сожалению, даже жалуются родителей. Почему, когда моя дочь вышла замуж, она уже не посещает меня, уже не интересуется моей жизнью. Значит, это обидно матери. Почему? Я еще много раз говорю, друзья мои, обратите внимание, как только, значит, вот уходит на собрание, ходит на спелку, какие-то кружки ходят, как только вышли замуж или женились, их нету собрания. Неужели а это ваша цель была, чтобы только жениться и выйти замуж? А где цель служить Богу? А где цель возлюбить Господа? Где эта цель? Я не говорю мовы, друзья, но это, к сожалению, это есть. К сожалению, это есть. Многие вышли замуж, женились, оставили собрание. Это неправильно. И многие подумали, Значит, их не в жизни были, чтобы только выйти замуж или жениться, и все. А где служение Богу? А где отдача Бога? Друзья мои, для этого нужно быть очень внимательным к словам Господа Иисуса Христа. Мы должны быть очень внимательным, чтобы из понятия в жизни нашей, друзья. Чтобы из понятия в жизни нашей. Я сейчас одно место прочитаю, не будем молиться. Извиняюсь, что я очень много забрал, забрал времени. Но это очень важно, друзья Это очень важно написано в книге «Любить». 19 глава. 33 стих. Вот, я возьму 32 -й. «Перед лицем седого вставай и почитай лице старца, и бойся Господа Бога твоего. Я Господь, Бог ваш». Значит, уважение, друзья мои, уважение должно быть к родителям. Уважение должно быть к старшему. И это по слову Божьему. Если старший тебя обличает, прими это как Бога. Это для тебя будет благословение. Но если ты благословишь на старшего, кто ты такой, а кто тебе дал право? Ты нарушаешь слово Божье. Тебе нету страха Божьего, Божьего. И как вот здесь написано. И бойся Бога Господа, не ты боясь Бога, если ты не почитаешь старца. Друзья мои, это не я говорю, это заповеди Божьи. Это мы должны эти заповеди исполнять. Возлюбить Господа и почитать отца и мать, это очень важно. Остальные не пройди, это тоже важно. Но в этом есть нарушение. Что сегодня дети не хотят почитать отца и мать. Сегодня дети обманывают. Сегодня дети поступают неправильно по отношению к своим родителям, Значит, вышли мысли в родителей. Мне уже 18 лет. Да мне уже 20 лет. Да пусть будет тебе 40 лет, ты все отец мой, это обязан почитать их, обязан для того, чтобы возлюбить их. Это твоя обязанность, остается всем. Это пусть Господь Божий нам, Господь поможет, чтобы мы действительно могли исполнять этот заповедь для нашего блага. Да будет тебе благо и будет тебе хорошо будет долголето на земле. Это остается в всеми друзья. Пусть Господь благословит, дорогие молодежи, дорогие дети, чтобы вы исполняли эту заповедь для вашего благословения, для вашего благословения в жизни ваших детей, внуков и внучек. Пусть Бог в этом благословит. Ему да будет вечно слава Богу.